Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Снегурочка. Русская народная сказка. Жил-был крестьянин Иван, и была у него жена Марья. Жили Иван да Марья в любви и согласии. Вот только детей у них не было. Так они и состарились в одиночестве. Сильно они о своей беде сокрушались, и только глядя на чужих детей утешались. А делать нечего. Так уж видно, им суждено было. Вот однажды, когда пришла зима, да нападало молодого снегу по колено, ребятишки высыпали на улицу поиграть, а старички наши подсели к окну поглядеть на них. Ребятишки бегали, резвились и стали лепить бабу из снега. Иван с Марьей глядели молча, призадумавшись. Вдруг Иван усмехнулся и говорит: «Пойти бы нам, жена, да слепить себе бабу». На Марью, видно, тоже нашел веселый час. «Что ж, — говорит она, — идем, разгуляемся на старости лет. Только на что тебе бабу лепить? Будет с тебя и меня одной. Слепим лучше себе дитя из снегу, коли Бог не дал живого». «Что правда, то правда, — сказал Иван, взял шапку и пошел в огород со старухою. Они и вправду принялись лепить куклу из снега. Скатали туловище с ручками и ножками, наложили сверху круглый ком снега и обгладили из него головку. «Бог в помощь! — сказал кто-то, проходя мимо. «Спасибо, благодарствуем! — отвечал Иван. — Что же это вы поделываете?» «Да вот что видишь! — молвил Иван. «Снегурочку! — промолвила Марья, засмеявшись. Вот они вылепили носик, сделали 2 ямочки во лбу, и только что Иван прочертил ротик, как из него вдруг дохнуло теплым духом. Иван второпях отнял руку, только смотрит, ямочки во лбу стали уж на выкате, и вот из них поглядывают голубенькие глазки. Вот уже губки, как малиновые, улыбаются. «Что это? Не наваждение ли какое?» — сказал Иван, кладя на себя крестное знамение. А кукла наклоняет к нему головку, точно живая, и зашевелила ручками и ножками в снегу, словно грудное дитя в пеленках. «Ах, Иван, Иван!» — вскричала Марья, задрожав от радости. «Это нам Господь дитя дает!» И бросилась обнимать Снегурочку. А со Снегурочки весь снег отвалился, как скорлупа с яичка. И на руках у Марьи была уже и в самом деле живая девочка. «Ах ты моя Снегурочка дорогая!» — проговорила старуха, обнимая свое желанное нежданное дитя, и побежала с ним в избу. Иван на силу опомнился от такого чуда, а Марья была без памяти от радости. И вот Снегурочка растет не по дням, а по часам, и что день, то все лучше. Иван да Марья не нарадуются на нее, и весело пошло у них в дому. Девки с села у них безвыходно. Забавляют и убирают бабушкину дочку, словно куколку. Разговаривают с нею, поют песни, играют во всякие игры и научают ее всему, как что у них ведется. А Снегурочка такая смышленая, все примечает и перенимает. И стала она за зиму точно девочка лет 13. Все разумеет, обо всем говорит. И таким сладким голосом, что заслушаешься. И такая она добрая, послушная и ко всем приветливая. А собою она беленькая, как снег, глазки, что незабудочки,
Светлорусая коса до пояса, одного румянцу нет вовсе, словно живой кровинки не было в теле. Да и без того она была такая пригожая и хорошая, что загляденье. А как бывало разыграется она, так такая утешная и приятная, что душа радуется. И все они налюбуются Снегурочкой. Старушка же Марья души в ней не чает. «Вот, Иван, — говаривала она мужу, — даровал нам таки Бог радость на старости. Миновалась таки печаль моя задушевная». А Иван говорил ей: «Благодарение Господу, здесь радость не вечна и печаль не бесконечна». Прошла зима. Радостно заиграло на небе весеннее солнце и пригрело землю. На прогалинах зазеленела мурава и запел жаворонок. Уже и красные девицы собрались в хоровод под селом и пропели: «Весна красна, на чем пришла, на чем приехала? На сошечке, на бароночке». А Снегурочка вдруг что-то заскучала. «Что с тобою, дитя мое?» — говорила не раз ей Марья, приголубливая ее. «Не больна ли ты? Ты все такая невеселая, совсем с личика спала. Уж не сглазил ли тебя недобрый человек?» А Снегурочка отвечала ей всякий раз: «Ничего, бабушка, я здорова». Вот и последний снег согнала весна своими красными днями. Зацвели сады и луга, запел соловей и всякая птица. И все стало живее и веселее. А Снегурочка сердешная еще сильнее скучать стала, дичится подружек и прячется от солнца в тень, словно ландыш под деревцем. Ей только и любо было, что плескаться у студеного ключа под зеленую ивушкой. Снегурочке все бы тень да холодок, а то и лучше частый дождичек. В дождик и сумрак она веселей становилась. А как один раз надвинулась серая туча, да посыпала крупным градом, Снегурочка ему так обрадовалась, как иная не была бы рада и жемчугу перекатному. Когда же опять припекло солнце, и град взялся водою, Снегурочка поплакалась по нем так сильно, как будто сама хотела разлиться слезами, как родная сестра плачется по брату. Вот уж пришел весне конец, приспел Иванов день. Девки из села собрались на гулянье в рощу, зашли за Снегурочкой и пристали к бабушке Марье: «Пусти да пусти с нами Снегурочку». Марье не хотелось пускать ее, не хотелось и Снегурочке идти с ними, да не могли отговориться. К тому же Марья подумала: авось разгуляется ее Снегурочка. И она принарядила ее, поцеловала и сказала: «Поди же, дитя мое, повеселись с подружками. А вы, девки, смотрите, берегите мою Снегурушку, ведь она у меня, сами знаете, как порох в глазу». «Хорошо, хорошо!» – закричали они весело, подхватили Снегурочку и пошли гурьбой в рощу. Там они вили себе венки, вязали пучки из цветов и распевали свои веселые песни. Снегурочка была с ними безотлучна. Когда закатилось солнце, девки наложили костер из травы и мелкого хворосту, зажгли его, и все в венках стали в ряд, одна за другою, а Снегурочку поставили позади всех. «Смотри же, — сказали они, — как мы побежим, и ты также беги следом за нами. Не отставай!» И вот все, затянувши песню, поскакали через огонь. Вдруг что-то позади них зашумело и простонало жалобно. Оглянулись они в испуге. Нет никого. Смотрят друг на дружку и не видят между собой Снегурочку. «А, верно, спряталась шалунья!» — сказали они и разбежались искать ее.
но никак не могли найти ее. Кликали, аукали, а она не отзывалась. «Куда бы это девалась она?» — говорили девки. «Видно, домой убежала», — сказали они потом и пошли в село. Но Снегурочки и в селе не было. Искали ее на другой день, искали на третий. Исходили всю рощу, кустик за кустик, дерево за дерево. Снегурочки все не было, и след пропал. Долго Иван да Марья горевали и плакали из-за своей Снегурочки. Долго еще бедная старушка каждый день ходила в рощу искать ее. И все кликала она, словно кукушка горемычная: «Ау, ау, Снегурочка! Ау, ау, горемычная!» И не раз ей слышалось, будто голосом Снегурочки отзывалась: «Ау!» Снегурочки же все нет, как нет. Куда же девалась Снегурочка? Лютый ли зверь умчал ее в дремучий лес? И не хищная ли птица унесла ее к синему морю? Нет, не лютый зверь умчал ее в дремучий лес, и не хищная птица унесла ее к синему морю. А когда Снегурочка побежала за подружками и вскочила в огонь, вдруг потянулась она вверх легким паром, свелась в тонкое облачко, растаяла и полетела в высоту поднебесную. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.